Припарковали машину здесь, нашли местечко и продвигаемся к морю. Я начитался, что Испания бедная, несчастная, а тут живут ой-ой-ой. Здесь, смотри, это вулканическая земля, все. Чисто вулканические наросты. Вода чистейшая. А вот так испанцы паркуют машины. Похоже, вот этот хозяин парковал машину и не поставил на тормоза. Вот отсюда. Вот, подъехала эвакуационная машина. Подтащили тросом. И сейчас ее вытаскивают. Короче, сейчас не успела здесь снять, трос порвался. Не выдержал у них трос, неопытные спасатели. Да? Конечно, два троса надо было сразу. Надо, конечно, один розетка. Ну. Реально. И чуваку надо было за руль сесть, выругались оттуда. Нет, за руль. Нет? Они неправильно. Иди им подскажи, как тросы. Давай. Посмеемся, интересно, что еще второй дернул. А ты поближе. А я увеличил. Что-то нашел, запчасть от машины какая-то отвалилась. Смотри, он где цепляет. Да, им бы уже лишь бы где зацепить. Сейчас изуродуют машину все. А Водитель, вот, наверное, вот этот вот. В белой майке от тебя слева. вот там? Нет, а вот рядом стоит, видишь? Да. Не думаю. Я думаю, он. А может, он еще не пришел, может, он пиво пьет в кабаке сидит. Да, скорее всего, Да. может и нет. Может, его и нет, да. Может, он сгорает. О, сейчас начнут тягать. О, видишь, отвалилось что-то, говорят. Момента в море. Какой крюк он несет, видишь? От машины. А, или нет, это их крюк. От того провода. До того троса, да. Ну давай, отходи. Одним тросом, нет, одним тросом не получится. И вообще нужно было огородить эту территорию от всех людей, потому что сейчас тросом, как это самое, ударит кого-нибудь, смотри. А, опять. Теперь с этой стороны. О, позорники. Позорники. Ну, YouTube сейчас люди будут. Что-то нашел, запчасть от машины какая-то отвалилась. Смотри, он где цепляет. Да, им бы уже лишь бы где зацепить.
Сейчас изуродуют машину все. Водитель, вот, наверное, вот этот вот. В белой майке от тебя слева. Нет, а вот рядом стоит. Видишь? Да, Не думаю. я думаю, он. Если А может, он еще не пришел, может, он пиво пьет, в кабаке сидит. да, скорее всего, Да. может и нет. Может, его и нет, да. Может, он сгорает. О, сейчас начнут тягать. О, видишь, отвалилось что-то, говорят. Момента в море. Какой крюк он несет, видишь? Машина. А, или нет, это их крюк. От того провода. До того троса, да. Ну давай, отходи. Одним тросом, нет, одним тросом не получится. И вообще нужно было огородить эту территорию от всех людей, потому что сейчас тросом как это самое ударит кого-нибудь, смотри. А, опять. Теперь с этой стороны. О, позорники. Позорники. Нет. Ну, YouTube сейчас люди выйдут. Да, как здесь надолго зависит. Надолго, наверное, мы не дождемся. Что-то эвакуаторы долго там крепят свои троса. Потом, вероятно, что не выдержат.